Бесплатный хлеб каждый четверг, раздача фиников на ифтар, прощение долгов. Это не простые слова. Такой чистый и светлый флешмоб добра был запущен во многих магазинах республики. Эти добрые дела – ничто иное, как оказание помощи и поддержки в трудный период. Так, например, в магазине для гурманов еще с прошлого года действует акция. Каждый вечер с 18:00 на любую готовую продукцию предоставляется 30% скидка. Но это еще не весь бонус. Также делает у нас закупки для своих именно нуждающихся. Мы стараемся делать им какие-то уступки, тоже под скидки стараемся их подстраивать. Спасибо нашим клиентам, которые к нам приходят. И считайте, еженедельно эта корзина наполняется очень хорошо. И фонду «Тешим» это очень большая помощь, чтобы помочь жителям республики. Ни один вечерний и утренний стол в Рамадан нельзя представить без фиников, ведь это своеобразный символ месяца. В этом магазине в качестве саха также раздавали их для разговения. Этот месяц Рамадан раздаются финики каждому покупателю. Финики раздаем. Потом стоит у нас еще акция «Тележка добра», где все желающие закидывают сахар, то, что они хотят, сахар, а что с любой и эта тележка у нас пополняется каждый день. Каскасты, масняры, поздравки, ватсон. Ну, сак отевалц, хам аштитос. Бухт, чоу без бухт маби, мархи бухт, убехт да нажду сах игр дуахкады. Так, звачи мархи бухт хабаля модели, мягко хамтил. А так дополнительно ханзаши могрду утекач сахан хам издыш. Делать добро всегда приятно. Помощь нуждающимся и добровольные пожертвования всегда входили в основу ислама. А такие поступки заставляют еще больше гордиться нашими жителями. Этот магазин я посещаю не первый день, не первый месяц. У них каждый четверг бесплатно выдают. Они хлеб давали людям бесплатно. А именно вот такие акции, мне кажется, они нужны людям. Просто не все могут себе позволить те или иные вещи, те или иные приятности для своей семьи. А так, придя в магазин, ты можешь лишнего 10, 15, 20 рублей даже, и кто может и больше, на эту сумму взять что-нибудь, что людям пригодится. Акции по поддержке малоимущих на этом не заканчиваются. Несколько дней назад в социальных сетях многие магазины обратились с заявлением о том, что списали задолженности своим клиентам ради Всевышнего. Таким образом был запущен флешмоб прощения долгов, который подхватили предприниматели со всей республики мгновенно. Это как некая эстафета добра и помощи. Каждый помогает от чистого сердца, кто чем может. Здесь дело не в размере, главное качество и чистые помыслы. К слову, этот грузовик с продуктами тоже решил присоединиться. Люди продолжают принимать эстафету. С каждым днем участников становится все больше и больше в магазинах, пекарнях, аптеках. А те, кто не имеет свой собственный бизнес, просто заходят в магазин и оплачивают за должников. Хороший пример заразителен. Важно помнить, что прощение и взаимовыручка являются одним из важных положительных качеств мусульманина. А солидарность по отношению к нуждающимся, оказанная в месяц Рамадан, который совпал с пандемией коронавируса, будет как никогда кстати. Также в нашем магазине были списаны суммы долгов для малоимущих. Это поможет для тех, кто пострадал в период коронавируса, и облегчит ситуацию с отсутствием работы и зарплаты. До конца священного месяца Рамадан осталось ровно 8 дней, а как известно, именно в последние дни каждый добрый поступок очень важен. Именно поэтому проявление щедрости и милосердия для каждого мусульманина очень важны. Хава Гагиева, Магомед Дедигов, Новости 24.